Я думал, что мир я уже в действительности познал. Много видел, создал, и мне Бог указал светлый путь. Во всем и во всех глубину вижу суть. Я отец, я мужчина, творец, и себе уже все доказал. Но мой мир, постулаты, табу полетели к чертям, ведь явилась в мою жизнь она. Как мессия смогла меня вывести из состояния сна. С ней хочу всем предаться страстям. Я жила одним днем, трезвый ум, ясный взгляд. Заглушил голос сердца, бездушный, как я, мегаполис. Моя жизнь стала просто картинкой из сторис. Я внушила, любить это, как выпить яд. Но спасибо судьбе, что она ко мне так благосклонна. Расцвела изнутри, я с приходом в столицу весны. Мы так искренне счастливы, вечером в стельку пьяны. Наших душ связь сильна, что казалось почти незаконной. Повстречавши его, поняла, а я раньше не знала мужчин. Только он может быть одновременно сильным и нежным. Рядом с ним мое сердце отныне не хочет быть снежным. Я хочу целоваться, легонько касаясь щетин. Спустя сотни веков сквозь миры и пространства предначертано было нам встретиться вновь. Значит, свыше нам кто-то позволил прожить ту любовь, и давай же не будем закон нарушать постоянство.